Следующую историю э -э, я бы назвал цена отпуска. Э -э, оставил заместителям, два заместителя у меня тогда было, вернувшись с отпуска, э -э, я узнал о двух э -э, неприятных моментах. Степень неприятности разная была. Короче, был подписан задаток э -э, квартира на Ярославом Валу. То есть квартира большая, квартира дорогая. Это была коммунальная квартира. То есть много собственников, каждый из которых имел долю, на эту долю, помноженную на стоимость квадратного метра, то есть на конкретную сумму, он согласился. То есть и было зафиксировано, что каждый товарищ получает такую-то сумму, вернее, такой-то процент. В общем, когда сделку передали нотариусу на оформление, нотариус говорит, так, тут 101 процент.